Новый год мне Дед Мороз подарочек занес. Я задала ему вопрос: почему у тебя красный нос? И почему ты говоришь под нос? И запах от волос снова летит коту под хвост. И год, и Дед Мороз. На улице вьюга, светусик, мы не на югах. Сейчас я уже подогретый, но только теплом очага. Я подарю тебе то, что тебе еще не подарили. У меня для тебя есть умение петь и чувство стиля. Убери руки от салата, деда откусит.